его сделаю, потому что, собственно, да, я подумала, что это хорошее занятие, будет, возможно, хорошее видео, хороший триггер, да, и это называется гравюра, да, кто не знает, конечно, да, это вот сама картина. Да, и получается у нас есть вот такой вот штихель, и им надо зашкребывать краску вот так вот, как бы, да, и вот проявляется вот такая вот рисунок, да, проявляется цвет, собственно. Да, и я сегодня хочу сделать голову этого котика, поэтому давайте уже начинать. Мне, конечно, не очень удобно, и я плохо вижу, потому что я сижу далеко. Возможно, где-то будет мелькать моя голова, хотя, возможно, и нет. Ну что, я не знаю, видно ли мою голову в видео, потому что я наклоняюсь. Это гравюра из фикс прайса, да. Она стоит совсем недорого, 99, по-моему, рублей. Вот. Вместе со штихелем идет сразу. Но штихель у них не очень. Вот, это штихель от другой гравюры. Я ее покупаю. Вот другую гравюру. Сейчас покажу. Она у меня уже сделанная. Вот такая вот собачка. Отсвечивает, да. Вот. Такая вот собачка. Стоила 90 тоже с лишним рублей. Но она маленькая, да. Вот, но у нее достаточно хороший штихель. Вот. А получается в фикс прайсе не очень. Да, также тут будут звуки рта. И звуки вот этого пошклевывания. Я надеюсь, его слышно, потому что я не проверяла. Да. Возможно, будет какая-то небольшая болталка. Вот. Я хочу попросить микрофон. Он называется lefon. Вот, микрофон такой. Он подключается к телефону, я уверена. Но сейчас папы нет дома. Поэтому меня спрашивать у него, можно ли заказать мне этот микрофон. Так-то у меня есть микрофон, но понимаете, он просто-напросто не работает с телефоном. Вот. Я очень расстроилась, потому что эти деньги были собраны с донатов подписчиков.